Как гарантированно потерять деньги при строительстве деревянного дома? Посмотрите это видео до конца, чтобы не попадать в эту ловушку. Никогда не забывайте свой дом на строительной площадке на несколько лет. Вот чем это грозит. Согласно договору, за каждый день простоя сруба на строительной площадке вы будете платить неустойку. Если сруб вовремя не накрыть крышей, то он познает все прелести климатической агрессивной среды, такие как солнце, дождь, снег, ветер и прочее. Если сруб будет мешать производству новых домов, его разберут, и он будет усыхаться неправильно. Если не хотите, чтобы эта беда коснулась именно вас, забирайте вовремя свои срубы.